В то время вообще не думали, что она как бы начнется, эта война. Выезжали как бы, ну, даже ну, не могли представить, что это то, что сейчас идет, да, и что оно будет на самом деле. Уже непосредственно с этим, когда столкнулись, уже поняли, что это не антитеррористическая операция, а уже полноценные боевые действия, одним словом, война. Это уже, знаете, можно судить после, вот, сейчас, после рейда, да. если бы сейчас вот вернуть этот отрезок жизни, да, то лучше туда вообще не ходить, я вам так скажу. То есть, потому что я повторюсь, я когда-то на этот вопрос отвечал, тогда живые реально завидовали мертвым. Я понимаю, что у нас была такая ситуация, у других были другие ситуации. То есть я не хочу сказать, что нам было тяжелее всех. Но нам было, поверьте мне, не весело. На ранениях я рассказывать не буду. А почему остался в строю? Потому что мне было как-то... Я с этими ранениями, грубо говоря, мог выполнять задачу, в принципе, по большому счету. Понятно, что было дискомфортно, но задачу можно было выполнять. И как-то уйти, ну, как-то, я не знаю. С одной стороны, это неправильно идти впереди. Командир не должен идти впереди. Потому что если, грубо говоря, командир погибнет, то потом будет управлять личным составом. Понимаете, потом сразу начинается паника. Почему командир и должен идти сзади. Но так, чтобы усилить уверенность в людях, то есть такие моменты, когда командир идет впереди. Ну, и за ним идут тогда люди. Потому что если ты ну, будешь ну, прятаться, то ну, люди просто не пойдут. Надо, Надо показывать на личном примере. Не всегда, еще раз говорю, не всегда это надо делать. Это, в принципе, согласно боевому уставу, вообще нельзя делать. Ну, не то, что показывать на личном примере, быть впереди. Но, как показывает практика и жизнь, это надо делать. Когда командир бригады сказал, вот выполняем и идем домой, поверьте мне, силы было столько, что можно было домой было добраться пешком. Просто а, вот уже знали, что вот мы это делаем и все, мы возвращаемся. Ну по, на гору короче. Ну, это был для нас дом туда.